Сегодня мы будем снимать йогу челлендж с куклой. Я буду повторять э -э, позы за куклой. Это э -э, это Барби to Move, то есть расширенные движения или Барби йога, как ее еще называют. Ноги у нее могут делать вот так, а руки сгинаться до упора. Вот. Так как обычные куклы могут сделать только вот так. И сейчас э -э, у нас будет 5 поз на э, усложнение. Первая поза будет вот такая. И вот как у меня получилось закрутить свои ноги, завязать на узел. Сейчас будет вторая поза. И вот такая будет вторая поза. Ну, попробуем. По-моему, получилось, но, мне кажется, немножко неровно. Ну ладно. Ничего страшного. Так, у нас третья поза. Это типа затяжка, но только я ее буду делать лицом к стене. Итак, приступим. Получилось. И вот четвертая поза. Итак, попробуем. Получилось. У нее кресты, как у э, Лиса Тяшевой. Вот такая поза будет э, следующей. Итак, приступаем. таракан. Итак, попробуем сделать позу таракан. Так, поехали. Сначала я попробую сделать э, обычный шпагат. Вроде получилось похоже. Похоже, пишите в комментариях. Не похоже, тоже пишите. Кстати говоря, поза таракан я сама придумала, ну, в смысле, ее название, потому что она похожа на таракана. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока!